Добрейшего понедельника. Погодки прям дождливые стоят. Вчера ночью с Бадом гуляли. Дождь шел, как из Верда. Ну, сейчас вот хотя бы можно идти. Да, Бадишок? Бад еле пошел на улицу, собрался. Да давай, пошли, Бад. Пойдем гулять, пойдем. Я понимаю, что тебе неохота, но надо идти. Давай, пойдем. Радостная. Так что вот так. Началась осень с дождями. Холодная. Зима скоро. Так что так. Хорошего дня всем рабочего. И хорошей рабочей недели.